Что нужно попросить сделать пациента для того, чтобы понять, флотирующий у него тромбоз или не флотирующий? Для этого мы просим его покашлять. И в данном случае у нас с вами пример тромбоза бедренной вены. В данный момент я прошу пациента покашлять, и мы с вами отчетливо видим движение головки тромба и можем оценить протяженность флотирующего компонента. Далее мы с вами включаем режим ЦДК, где мы с вами видим, что вокруг головки тромба картируется кровоток. Тромб у нас не окклюзирующий. И мы с вами можем оценить верхушку тромба и указать, на каком уровне она расположена. А вы просите пациентов покашлять для того, чтобы определить, флотирует головка тромба или не флотирует.